Что это такое? Ты сейчас дрова для печки делаешь, да? Сейчас посмотреть, что у нас. Вот такого не видал. Видела печку, которую делают из... Как называется-то? Которую делают из бревна, да? А вот такой печки ее можно купить, да? Типа. А где он делает? В Каргополе или в Няндаме? И как это работает? Интересно. У нас тоже один товарищ такую поверхный пикник начал, и так и не доварил, так и недоварено и стоит. Так и недоваренный? Ты туда уже дров наложил, да? Да, вот она вот, тут получается. Ого, И туда прикольно. кидаем щепочки. Тяга пошла.